Федеральная национально-культурная автономия греков России представляет проект «Связь поколений» о судьбах греков бывшего СССР. Греки читают поэзию. Ну, вообще, поэзия считается это качество человеческой души. Да, наверное. Наверное, потому, да. Да, поэзию очень люблю, знаю очень много стихов, да, и постоянно интересуюсь даже современными поэтами. Любить – это прежде всего отдавать. Любить – это чувства свои, как реку, с весенней щедростью расплескать на радость близкому человеку. Любить – это только глаза открыть и сразу подумать еще с зарею, ну чем бы порадовать, одарить того, кого любишь ты всей душою. Любить – это страстно вести бои за верность и делом, и каждым взглядом, чтоб были сердца до конца свои и в горе, и в радости, вечно рядом. А ждет ли любовь? Ну, конечно, ждет, и нежности ждет, и тепла, но только подсчетов бухгалтерских не ведет, что отдано столько-то, получено столько. Любить – это видеть любой предмет, чувствуя рядом родную душу. Вот книга, читала ее или нет, вот груша, а как ей груша? Пустяк, отчего, почему пустяк? Порою и каплю жизнь спасают. Любовь – это счастье, вишневый стяг, а в счастье пустячного не бывает. Любовь – небольшой фейерверк страстей. Любовь – это верные в жизни руки. Она не боится ни черных дней, ни обольщений и ни разлуки. Любить – значит истину защищать, даже восстав против всей вселенной. Любить – это в горе уметь прощать все, кроме подлости и измены. Любить – это сколько угодно раз с гордостью вынести все лишения, но никогда, даже в смертный час, не поддаваться на унижение. Любовь – не веселый бездумный бант, и не упреки, что бьют под ребра. Любить – это значит иметь талант, может быть, самый большой и добрый. И к черту жалкие размышления, что чувства уйдут, как в песок вода. Временны только лишь увлечения, любовь же, как солнце, живет всегда. И мне наплевать на циничный смех тех, кому звездных высот не мерить. Ведь эти слова мои лишь для тех, кто сердцем способен любить и верить. Я памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорной Александрийская столпа. Весь я не умру, душа в заветной лире, мой прах переживет и тление убежит, и докуль под лунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всяк суши в ней язык, и гордый внук славян и фин, и ныне дикий тунгус и друг степей калмык. И долго буду я любезен тем народа, и славой и гений пробуждал, и милость к падшим призывал.